1 марта в округе стартует капитальный ремонт. Напомню, в этом году он охватит 28 многоквартирных домов. Из них 3 в центральной части города, остальные в юго-западной. Все дома не выше 5 этажей. Сметная стоимость работ – 436 миллионов рублей. Ремонтные работы будут проводить в основном белгородские подрядчики и 9 староскольских фирм. На некоторых домах идет уже сейчас подготовка, то есть завозятся вагончики строительные, начинается очистка подвальных помещений для проведения работ. Это уже по микрорайону Интернациональный. Горняк, приборостроитель уже этим занимаются. Соответственно, фонд реформирования жилищно-коммунального хозяйства планирует на этой неделе перевести авансовые платежи своему генподрядчику. После поступления авансовых платежей уже начнется работа в полную силу. В первую очередь, конечно, будут выполняться работы по замене инженерных сетей, то есть это электроснабжение и водоснабжение и канализация. Затем уже после наступления благоприятных погодных условий приступят к ремонту кровель и фасадов.